Бабушка, расскажи сказку, ну, пожалуйста. Бабушка откинулась на спинку своего кресла-качалки и свернула окно браузера. Сказку, значит? Да, бабушка, мы заслужили. Мы с утра тебе по хозяйству помогали и совсем ничего не разбили. Ну так, может, чуть-чуть, но тебе лучше об этом не знать. А еще мы помогли Мурзику с дерева спуститься, и Миша отнес пилу на место. А дядя Витя сказал, что он совсем не сердится и что гараж был застрахован. Бабушка опасливо покосилась на бутылочку с белыми таблетками, стоявшую на прикроватном столике. Таблеток оставалось совсем мало, а до конца каникул было еще 4 дня. Ну что ж, садитесь и слушайте. Бабушка отложила планшет и начала рассказывать сказку. В 39-м царстве, в 30-м государстве. Бабушка, а где это 30-е государство? Я спрашивала географичку, а она меня к учительнице литературы послала. Не перебивай, Дашенька. 30-е государство – это страна, которая была так давно, что никто уже и не помнит, где она находилась. Итак, правил там мудрый, но старый король, и было у него 3 сына. А почему в царстве правил король, а не царь? Мишка, ты дурак. Тебе ведь с самого начала сказали, что это 39-е царство и 30-е государство одновременно. Значит, мудрый король 30-го государства объявил войну царю 39-го царства, захватил территорию, объединил земли и казнил проигравшего царя. Король потому и мудрый, что всех, кто говорил другое, приказывал казнить. Короли всегда так делают. Ты сама дура. Бабушка строго посмотрела на детей поверх очков. Вы закончили? Если нет, то идите во двор. А сказку я Мурзику расскажу. Он ведет себя тихо и меня не перебивает. Мурзик, спасенный с дерева, не просто вел себя тихо. Замученный непосредственной детской любовью, кот коротал время до заката под кроватью. Был невидим и неслышим. По территории передвигался исключительно в случае нужды, короткими перебежками, от одного убежища до другого, предварительно убедившись, что детей в пределах видимости нет. И ждал окончания каникул даже с большим нетерпением, чем сама бабушка. Прости, бабушка, продолжай, пожалуйста. Хорошо. Итак, было у короля 3 сына. Старший был умным, хорошо учился в школе, изучал законы и правила, чтобы знать, что такое гармоничное развитие государства в рамках рыночной экономики феодального строя, и готовился стать следующим королем. Средний был смелым, отважным и сильным. Он был лучшим спортсменом государства и прекрасным воином, и собирался возглавить армию. А младший был дураком. Да, Даша, младший был ленивым и глупым. Он плохо учился, потому что не видел смысла вкладывать силы в учебу. Он и так уже принц. У него при любом раскладе все в жизни сложится хорошо. Он не занимался спортом, потому что у него был брат, будущий генерал, которого невозможно превзойти. А значит, незачем и стараться. Он не интересовался ни наукой, ни искусством, потому что знал, что не добьется хороших результатов ни там, ни там, и боялся, что все узнают, какой он дурак. Все, что ему хотелось, это до обеда лежать в мягкой постельке, потом понежиться в ванне, хорошо покушать, посмеяться над шутками придворных скоморохов, да потратить отцовские денежки, накупив себе ненужных безделушек на ярмарке. Вот это он любил, а больше ему ничего не было нужно. Детишки притихли, начало сказки было необычным.
И вот старый король решил, что детям пришла пора жениться, потому что мужчина только тогда готов занять государственный пост, когда он знает, что такое ответственность за других, хотя бы за свою семью. И повелел король своим сыновьям выйти на крыльцо, натянуть луки и выстрелить каждый в свою сторону. И где упадет стрела, там и должен будет сын искать жену. Таким образом, старый король предоставлял сыновьям инициативу в поисках. Никто не мешал им прицелиться в стену дома приглянувшейся девушки. Вдобавок, король мудро обеспечивал приток свежей крови в королевскую семью, предотвращал вырождение рода, но не допускал к управлению государством простолюдинок. Стрела, как ни натягивай лук, далеко не улетит, а вокруг дворца селились только люди из высшего общества, за манеры которых не придется потом краснеть перед челядью. Бабушка откашлялась, и один из внуков, выдрессированный за время каникул, мгновенно подал ей стакан с водой. Взял лук старший сын, прицелился по ветру, натянул тетиву до щеки, отпустил ее, и стрела улетела во двор главы купеческой гильдии. Прозорливый наследный принц решил обеспечить финансовое будущее государства за счет кубышки самого богатого человека в стране. Послюнявил палец средний сын, прикинул силу ветра, натянул лук до уха, и стрела его упала во дворе иностранного посла. Будущий генерал сообразил воспользоваться матримониальным союзом, чтобы обезопасить свою страну от нападения со стороны воинственного соседа. Пришел черед младшего сына. Из лука он стрелять не умел, тетиву натянул кое-как, направление ветра тоже не учел, поэтому стрела его долетела только до ручейка, в который стекала дворцовая канализация. Ручеек этот протекал под задней стеной дворца, поэтому надо было прям постараться, чтобы попасть в него от парадного крыльца. Но никто не засмеялся, даже стражники, потому что Растяпа был как-никак королевским сыном. Бабушка откашлялась и продолжила свою историю. Пригорюнился тот младший сын, закручинился, причем больше не от вероятности получить в жены нищенку, выискивающую объедки в дворцовых помоях, а от стопроцентной перспективы спускаться вниз к ручью, ковыряться там в грязи и затем подниматься обратно во дворец. Однако делать нечего. Взял младший сын сапоги поплоше, надел кафтан похуже и полез во враг искать свою стрелу. И так спускается он в заросли бурьяна, раздвигает стебли и видит царевну-лягушку, хором завопили дети со стрелой во рту. Нет, конечно, у короля недавно гостил французский посол, так что никаких лягушек в округе не осталось, ни обычных, ни царевин. Принц видит лебедушку белую, обессилевшую. Та, видимо, летела по своим делам, но тут на нее напал коршун. Хищный, злобный, когти во, зубы во. Бабушка показала размер когтей и зубов агрессора. Дети представили грузоподъемность летающего тигра, прикинули необходимый размах крыльев и ужаснулись. Получившийся монстр представлял угрозу даже для легкой авиации. В тишине воцарившегося страха раздался голос Миши неверующего. «Зубы у птицы? Выйди во двор и посмотри в клюв гусям, а будешь перебивать, отправишься играть с ними». «Молчу, молчу». То-то же. Итак, коршун напал на лебедушку, поранил ей крылышко. Она попыталась спрятаться в зарослях бурьяна во враге, отсидеться да подлечиться. Но коршун ее выследил и снова атаковал. И тут наш герой пустил свою стрелу. Ее снесло ветром,
и она попала прямо в коршуна. Убила? Нет, конечно, этого коршуна просто так не убьешь. Но коршун понял, что ему тут не рады, обиделся и улетел. А лебедушка осталась. У нее ведь крылышко было повреждено. И тут на нее натыкается наш королевич, лебедушка, и говорит ему человеческим голосом: «Спас ты меня, добрый молодец. Стрела твоя прогнала злобного зверя, который уже растерзать меня хотел. Навеки я твоя должница». То есть своими глазами он коршуна не видел, и о попадании стрелы знает только со слов говорящего лебедя. По-моему, это дурно пахнет. Королевич вообще проходил перед стрельбой из боевого оружия наркологическую экспертизу. «Мишка, еще одно слово?» «Понял». Так вот лебедица и говорит королевичу, что она не простая птица, а волшебная, и в благодарность за свое чудесное спасение обещает ему исполнить 3 любых его желания. Королевич поумнее от такой дармовщины, наверное, отказался бы, заранее зная, что все бесплатное сопровождается всякими каверзными условиями и ограничениями. Но наш лентяй и бездарь от такой возможности подтолкнуть качели своей судьбы в нужную сторону всю жизнь мечтал. Первым желанием он заказал цветик-семицветик. Вторым потребовал прямо там же в ручье поймать и отпустить щуку, которая в обмен на свою жизнь даст ему способность исполнять любые желания по щучьему велению. И только третьим желанием королевич, собственно, заказал себе невесту, с которой было бы не стыдно и папе на глаза показаться. Лебедица в тот же миг издала истошный крик, через себя перекувыркнулась, и перед нашим героем возникает прекрасная девица в подвенечном платье, красивая настолько, что глаз не оторвать, прямо сияющая, как солнце. «А, вы же из Питера. Ну тогда представьте себе 100-ваттную лампочку». Наш герой так и застыл, как дурак, щукой в одной руке и с цветком расцветки ЛГБТ в другой. А почему он потратил на невесту желание лебедицы, а не цветка и не щуки? Кто его знает? Наверное, решил, что теплокровное существо лучше поймет его запрос, чем рыба или растение. В любом случае, из оврага принц вылез с цветиком-семицветиком в петлице, с волшебной формулой щуки в голове и с невестой под ручку. Причем невеста уже наряжена в макияже, с укладкой, в туфельках на каблуке и с кольцами наготове, а на платье ни одного репейника. Смекнул тут старый мудрый король, что дело нечисто, и что на трон его позарили силы волшебные. Ну что поделать, слово короля нерушимо. Сказал, что женит детей, значит женит. В тот же вечер организовали во дворце тройную свадьбу. Старшего принца с дочкой купца богатейшего, среднего с дочкой посла иностранного и младшего дурака да лентяя с непонятной девицей безродною, которая средь бела дня по мусорному оврагу в подвенечном платье шастала. Торжество было великое, и гулял народ, веселился. И я на той свадебке была, мед пиво пила. То есть ты знаешь, где это 30-е государство находится? Нет, не знаю. Уж очень много я в те дни меда пива пила. Саму свадьбу еще как-то помню, а предыдущие месяцы последующие как отшибло. Слушать дальше будете, пострелята, или как? Будем, конечно. На свадьбе король улучил минутку и сказал своим сыновьям, старшему и среднему, отныне спать чутко и при оружии, потому что для того, чтобы младший стал наследным принцем, 2 старших должны были представиться.
Но прямо перед церемонией венчания, ровно в полночь, загрохотал гром, засверкала молния, окно в бальной зале дворца раскололось сверху донизу. Из подоконника на пол сошла огромная, высокая, завернутая в черный плащ фигура. Этот страшный мужчина выхватил невесту младшего королевича из его рук и гнусно захохотал. «Не бывать этому браку, я сам женюсь на девице-лебедице, а ты, ничтожный человечишка, никогда не будешь ее достоин». Под грохот попадавших на пол блюд и повалившихся на кресло гостей мужчина схватил невесту под мышку, повернулся, превратился в огромного черного коршуна и с лебедицей в когтях вылетел в разбитое окно, за которым уже не было ни грома, ни молний, ни даже облаков. Все, что успела прокричать лебедица своему суженому, это короткую фразу: «Кощей меня похитил, выручай, не то хана», уже по ту сторону окна. Так тот коршун, который на лебедицу напал, это Кощей Бессмертный был? Верно, Дашенька, он самый. Так он на девице-лебедице жениться хотел, а не разорвать. Разорвать, жениться, а может и то, и другое сразу. Подрастешь, поймешь, что от любви до ненависти один шаг. А почему королевич не воспользовался Цветиком-семицветиком, чтобы вернуть свою невесту? Как не воспользовался? Воспользовался, конечно, только не Цветиком. Зачем тратить 1 из 7 лепестков, если есть альтернатива? Он топнул ногой, простер руку и сказал: «По щучьему велению, по моему хотению, вернись ко мне, моя невеста ненаглядная». Но не сработало заклинание. Тогда принц кривил козью морду и сказал: «По щучьему велению, по моему хотению, явись ко мне, Кощей Бессмертный». Но и это заклинание не сработало, потому что Кощей Бессмертный был более сильным колдуном, чем речная щука и даже чем Цветик-семицветик, о чем та же самая щука не преминула сообщить, высунув башку прямо из ведра с когором. Тогда принц потребовал у щуки, чтобы она его перенесла ко дворцу Кощея. Но и это заклинание постигло та же участь. Чтобы пробить магическую защиту колдуна, надо быть сильнее его или хотя бы знать его истинное имя. А Кощей – это, увы, всего лишь творческий псевдоним. Вот тогда младший принц закручинился по-настоящему, потому что понял, что ему предстоит искать обидчика конвенциальным способом. Но он мог просто никого не искать, верно? Венчания еще не было. Обет быть вместе до гроба королевич не приносил, так что он ничего лебедице не должен. С Цветиком-семицветиком, щучьим велением и своим высоким положением в обществе, без каких-либо обязанностей, у младшего принца не должно быть недостатка в невестах. Он мог спокойно подобрать себе другую невесту, из-за которой не придется ссориться с могучим и злобным колдуном, может, даже еще красивее. А этой Кощей пусть подавится. В общем, ты прав, Миша. И отец со старшими братьями ему то же самое говорили. Но понимаешь, та девица ему уж очень в душу запала. Полюбить ее он, конечно, не полюбил, потому что был он эгоистом и любить умел только себя. Но понравилась она ему очень сильно, особенно своей способностью желание исполнять. И потом, как это так? Его невесту прямо перед венчанием отбирает какой-то хмырь в плаще. Найти, наказать, окоротить. Лень столкнулась с гордостью и, возможно, впервые в жизни уступила. Поэтому младший царевич как мог повеселился на свадьбе старших братьев, а следующим утром, как встал, ну то есть ближе к обеду, отправился в путь
вызволять свою невесту из лап коршуна Кощея. Оседлал верного коня и отправился в дорогу? Нет, конечно, откуда у него верный конь? Он никогда в жизни в конюшне не спускался. Ну и потом, коня надо кормить, мыть, вычесывать, расседлывать каждый вечер, заботиться о его копытах. А мы уже знаем, что принц был лентяем. Лентяем и дураком, но не идиотом. Зачем идти на такие крайности, когда ты владеешь формулой щуки и способен выполнять свои желания? Принц поехал с комфортом по щучьему велению на самоходной печке, оснащенной автозагрузкой дров, вооружившись скатертью-самобранкой, биотуалетом и походной душевой. А в поездке его развлекало блюдечко с наливным яблочком, которое умело показывать 24 канала, включая платные, о которых вам, пострелята, знать еще рано. А он один поехал или охрану с собой взял? Когда отец и старшие братья поняли, что отговорить его не получится, они, конечно, предложили ему взять с собой охрану, но младший королевич отказался, потому что у Цветика-семицветика нет проверки личности пользователя, а значит, любой охранник, которому захочется исполнения желаний, может просто убить принца и забрать цветок себе. Принц хоть и дурак, но об этом подумал, поэтому от эскорта отказался. Конечно, отцу и братьям он сказал, что в одиночку будет меньше привлекать внимание, и ему будет проще подобраться к супостату. О том, насколько незаметным выглядит мужик с комфортом разъезжающий на печи, с душем, биотуалетом и скатертью-самобранкой, я лучше умолчу. И куда он поехал? К Кощею Бессмертному? Нет, Миша, уж больно мощная у Кощея была колдовская защита. Сначала принцу надо было выяснить, где Кощей живет, да какая у него слабость. Ведь у магической защиты всегда должно быть уязвимое место для баланса, и каждый колдун пытается это слабое место спрятать. Поэтому принц поехал в темный далекий лес к старой знакомой волшебной щуке, Бабе-Яге. Она давно на этом свете жила. Вот и решил королевич, что она может про Кощея что-то знать, что поможет ему победить неприятеля. Бабушка облизнула пересохшие губы. По щучьему велению дорога с катертью стелилась под печь, и уже на закате королевич оказался в самом центре жуткой чащобы, где среди странно искривленных, покрытых мхом деревьев, стояла избушка на курьих ножках, обитель Бабы-Яги. Спрыгнул принц со своего транспортного средства, подошел к избушке, и поскольку выяснить у щуки пароль «Повернись ко мне передом, к лесу задом» не сообразил, пощекотал одну из куриных ног. Избушка запрыгала, затряслась, внутри все заходило ходуном. Баба-Яга высунулась в окно, чтобы узнать, кто это над ней так издевается. Но дальше все пошло по наезженной колее. Чуфыр, чуфыр, чужим духом пахнет. Тут человеческий детеныш. Сожру, хоть и несет от него, как от последнего бандерлога. Ты меня сначала напои, накорми, баньку истопи, спинку потри, да спать уложи, а уж потом и глотай. Пока престарелая Баба-Яга, хрустя суставами, таскала воду для баньки, грела ее, ужин готовила, да кровать перестилала. Она, бедная, умаялась так, что есть королевича у нее уже и сил не осталось. На что тот и рассчитывал. А за долгой беседой над тарелками он поведал ей свою проблему. И та решила ему помочь. А то он, чего доброго, решит у нее в гостях остаться. Это был второй шанс для принца изменить свою судьбу. Вместо того, чтобы допрашивать бабку о Кощее,
Он мог бы поинтересоваться личностью и мотивами девицы-лебедицы. Но такой очевидный ход нашему герою и в голову не пришел. Поэтому качели судьбы двинулись дальше, а дурак остался дураком. А Баба-Яга назвала ему истинное имя Кощея? Нет, Даша, Баба-Яга его не знала. Кощей его очень тщательно скрывал. Но Баба-Яга подсказала, что Кощей потому и бессмертный, что он сумел свою смерть воплотить в физический предмет и спрятать. А главное, что он неуязвим для обычного оружия. Мечи, стрелы, топоры для него все равно, что легкий массаж. Он их даже не замечает. А ранить его можно только специальным оружием. Я знаю, против такого колдуна нужен меч-кладенец. И Королевич думал так же. Но оказалось, индустрия кладенцов мечами не исчерпывается. И против Кощея Бессмертного наиболее эффективен пистолет-пулемет-кладенец Хеклер и Кох МП-5 с телескопическим прикладом и с пулями из обедненного урана с серебряным наконечником. Прямо то, что доктор прописал против колдуна-некроманта. Да где же принц такое оружие найдет? У Бабы-Яги и на этот вопрос ответ был. Оказывается, если по дороге от ее избушки к замку Кощея сделать небольшой крюк, можно заехать к пещере Змея Горыныча. Его часто вызывали на бой всякие рыцари, поэтому у огнедышащей трехголовой ящерицы скопилась большая коллекция разнообразного оружия. И если принц сумеет змею понравиться, тот с удовольствием пустит Королевича в своей коллекции порыться и подобрать себе что-нибудь по руке. Вот только искать пистолет-пулемет-кладенец в запасах Горыныча принцу придется самому, ведь змей в моделях оружия не разбирается. Бабушка сделала еще глоток воды. На следующее утро Баба-Яга провожала Королевича в путь. И, как полагается мудрой и прозорливой ведьме, она дала ему 3 вещи. Бутылочку с какой-то сильно пахнущей жидкостью, сверток и книжицу. Вдобавок она сказала, что каждую из этих вещей Королевич должен использовать в правильный момент, не раньше и не позже. Сверток, когда будет пусто, книжицу, когда будет полно, а бутылку, когда будет ясно. Королевич попенял старушке на малопонятные инструкции. Но Баба-Яга ответила, что таково первое правило ведьм и коммерсантов. Если инструкции чересчур простые, слишком много клиентов возвращаются с жалобами на некачественную работу товара и требуют возврата денег по гарантии. Принц сделал вид, что теперь ему все понятно. Сердечно попрощался с бабушкой, пожал ногу избушки и отправился в дорогу. А поскольку магическая формула щуки все еще действовала, то уже к обеду он оказался перед большой пещерой, из которой несло смрадным духом старого плотоядного ящера, долгие годы сидящего на диете из рыцарей. А у входа висела табличка «Посторонним В». Но принц читать не любил, поэтому он сразу нажал на кнопку звонка. И Змей Горыныч не стал атаковать Королевича. Конечно, нет. Главным образом потому, что звонка не услышал. Это же пещера ящера. Откуда у него электричество? Но принца это не смутило. Он ведь королевский сын. Поэтому такие мелочи, как отсутствие разрешения войти, его вообще не волновали. Он вошел внутрь и, ориентируясь по запаху, быстро нашел змея. Тем более, что пещера была простой, без разветвлений и поворотов. Тут уж змей не смог игнорировать назойливого гостя. Точно так же, как ты, Миша, не смог бы игнорировать танцующую вокруг тебя сосиску,
Горыныч набрал воздуха в легкие, чтобы изжарить нашего героя, и совсем уже собрался было пообедать королевичем. Ой, что такое, Дашенька? За королевича страшно. Не бойся, сладенькая, ему ведь еще с Кощеем сражаться, а потом служить примером для морально-нравственных выводов. Поэтому сейчас с ним ничего не случится. Собственно, он даже не стал тратить ни желание щуки, ни лепесток цветика-семицветика. Вместо этого королевич услышал бурчание в пустом желудке ящера, взял сверток, который надо было использовать, когда будет пусто, и достал из него отличную баранью ногу весом больше 5 килограммов. Змей Горыныч на такое не рассчитывал. Гости с гостинцами к нему как-то не заглядывали. Он больше привык к визитам рыцарей, которые жаждали унести в своем яхташе хотя бы одну из его голов. Воры, к слову, к Горынычу тоже не заглядывали, ведь он не какой-то там европейский дракон, он продвинутый реликтовый ящер, который знает, что на груди золота спать жестко, неудобно и холодно. Поэтому в простом стяжательстве Змей Горыныч смысла не видел, и горы сокровищ в его пещере не было, о чем вся округа была осведомлена. Но ни разу на памяти змея к нему не приходил целый принц, да не просто так, а с угощением. И пока одна голова, самая голодная, поджаривала тонкой струей огня нанизанную на меч какого-то из павших рыцарей баранью ногу, две других, перебивая друг друга, выспрашивали у принца последние новости. Благо наш лоботряс был дураком во всех смыслах, но он был совсем не дурак насчет светских развлечений и сплетен из высшего света знал немерено. А пулемет-то он нашел? Ну, разумеется, навешав достаточно лапши на доверчивые уши Горыныча, принц потихоньку повернул разговор на интересующую его тему. Тот всеми тремя головами, разомлев от приятной беседы, конечно же согласился отдать королевичу пистолет-пулемет-кладенец и даже проводил принца в тот угол пещеры, который служил складом для личного имущества павших рыцарей, по-нашему мусорной свалкой. И тут принц остолбенел, потому что Змей Горыныч был личностью известной. Рыцарей к нему являлось видимо-невидимо, и все при оружии. А сам змей об оружии знал только то, что если оно находится в чужих руках и повернуто к тебе рабочим концом, то в существо на противоположном конце оружия надо плюнуть огнем. Но не будем винить трехголового рептилоида. Эта тактика обеспечила ему выживание на протяжении долгих лет, а значит, она эволюционно оправдана. А вот принцу пришлось несладко, потому что он оказался на краю безбрежного моря, покрытых копотью и частично оплавленных образцов брони и оружия. Там и сям на поверхности этого металлического океана торчали уникальные изделия, создатели которых решили провести полевые испытания нового оружия при помощи Горыныча. И любой из них мог оказаться пистолетом-пулеметом-кладенцом. Ведь наш принц университетов не кончал. Он и школу-то закончил исключительно по знакомству с министром образования. Мудрых преподавателей слушал он невнимательно, и его представление об огнестрельном оружии сводилось к подожженным стрелам. Дети молчали, потрясенные величием картины, нарисованной их воображением. Но наш герой не стал унывать, бодро продолжила бабушка, заметив, что уголки детских губ поползли вниз. Он протянул руку к своей заплечной котомке и извлек из нее второй предмет Бабы-Яги – книжицу, которая пригодится тогда, когда будет полно. Эта книжица открылась на первой странице, и королевич прочитал заглавие.
Инструкция по эксплуатации и техномагическому обслуживанию пистолета-пулемета МП-5 серии «Как-кладенец». Под заглавием была картинка, а дальше все оказалось просто. По щучьему велению, по моему хотению. Ты с ума сошел, старую рыбу отправлять в железках копаться. У меня, между прочим, спина болит и нерест на носу. Ой, простите, бабушка Щука, виноват, не подумал. Лети, лети, лепесток, через запад на восток, через север, через юг, возвращайся, сделав круг. Лишь коснешься ты земли, быть по-моему вели. Хочу, чтобы изображенное на этой картинке оружие, пистолет, пулемет, кладенец, вместе со всем необходимым для его работы, оказался вот на этом камне прямо передо мной. Ух ты, какая штукенция занимательная! А как этим пользоваться? Тут Змей Горыныч впал в ступор. Прямо перед ним стоит принц с инструкцией по эксплуатации некого устройства в руке. В другой руке у него это устройство. И при этом принц спрашивает, как устройством пользоваться. Змей испытал непреодолимое желание сделать фейспалм. Но лиц у него было 3, а рук 2. Поэтому королевич был очень быстро со всеми почестями припровожден обратно на самоходную печь и отправлен восвояси. Змей Горыныч даже подсказал, куда ему ехать, потому что, а вдруг тупость заразна. И что было дальше? Быстро сказка сказывается, да не скоро дело делается. К закату самоходная печь почти добралась до замка Кощея, а наш герой-королевич почти уяснил, как у пистолет-пулемета предохранитель снимается. Он все-таки был дурак, и поэтому попросить Щуку или Цветик-семицветик объяснить ему, как этим оружием пользоваться, не догадался. И так со скрипом замерла печка самоходная, встала, как лист перед травой, будто конек-горбунок перед Иван-Царевичем. Спустился королевич на землю и поразился. Дорога-то ишь каменными надолбами завалена, проволокой с колючками перетянута. Грешным делом задумался было королевич повернуть назад, бросив девицу-лебедицу в руках Кощеевых. А что? Щучье веление и ободранный Цветик-семицветик у него остаются. Статус самого завидного холостяка королевства тоже. Девицу-лебедицу он еще не успел как следует узнать. Уж во всяком случае не настолько, чтобы из-за нее убиваться. Так может, ну его этого Кощея? Он что, смолодушничал? Мишенька, да откуда ты такие слова знаешь? Ты ж в подготовительной группе еще. Да, он немножко струсил. Но это понятно. Не каждый человек способен выйти на бой с могущественным колдуном, вооружившись только благосклонностью престарелой рыбы, начавшей вянуть флорой, и пистолет-пулеметом без запасного магазина. Но что тогда заставило его продолжить поход? О, Дашенька, 3 вещи. Во-первых, он подумал, как будет ржать над ним Кощей Бессмертный. Лентяй или нет, дурак или нет, но он все-таки был королевским сыном. И если кто-то будет смеяться над ним, он будет смеяться над всей королевской семьей, над династией и над властью. А этого он допустить не мог. Во-вторых, он представил себе глаза отца, престарелого короля, которыми тот посмотрит на королевича, вернувшегося с пустыми руками. Но главное, он подумал о девице-лебедице. Он представил себе, как она страдает, да? Нет, он представил себе, как она лишает его способности творить чудеса. Уж если девица способна подарить ему Цветик-семицветик, она наверняка способна его и отобрать, и щучьим велением, хотением что-нибудь нехорошее сделать.
И тогда ему придется возвращаться к роли третьего претендента на трон, пятого колеса в телеге или шницеля на вегетарианском празднике. Королевство прекрасно функционировало и без него. Он никому и никогда не был нужен. Ну а сейчас он, возможно, в первый раз в жизни кому-то понадобился. У него появился шанс сделать что-то важное, значительное, оставить свой след в истории. Может, не бог весь какой след, но эта возможность во много раз превосходила все то, что выпадало ему до сих пор. И поэтому он решил продолжать. Так качели судьбы качнулись в третий раз. И что он сделал? Пошел в атаку на Кощея? Нет, конечно. На ночь глядя, он плотно покушал со скатерти самобранки, подкинул пришедших из леса по щучьему велению дров в самоходную печь и задрых. Как гласит старая, но не потерявшая актуальности солдатская истина, воевать лучше на сытый желудок, с утра в теплую сухую погоду и как можно дальше от противника. Поэтому Королевич спокойно проспал до самого утра, а утром, как следует позавтракав, потратил еще один лепесток на обустройство тропинки сквозь все заграждения и спокойно пошел к замку Кощея Бессмертного. Прямо так и пошел? Известной логики Королевичу было не занимать. Он решил, что всех его умений не хватит, чтобы незаметно подобраться к магу такого уровня, как Кощей Бессмертный. Поэтому нет никакого смысла таиться и красться, а китать в ночи. Кощей его все равно заметит. А если нет разницы, зачем набивать шишки и оставлять куски одежды на колючей проволоке? Не проще ли дотопать до цели с комфортом? Жаль, сил Цветика-семицветика не хватило на расчистку достаточно широкой дороги, а то бы он и на печке поехал, с него сталось бы. И так подходит он к замку Кощея Бессмертного и кричит ему от подъемного моста: «Выходи, подлец!» А тот выходит на балкон и, эдак кривляясь, ему отвечает: «Ты нарушил, гад, границу территории моей». Королевич аж взвился. Это кто тут гад? Кто чужих невест со свадьбы ворует? И от бедра по нему очередью хрясь. Кощея аж перекосило. Он упал на пол и принялся биться в корчах. Ему еще никогда не приходилось видеть такого придурка, который с 15 метров из Хеклер и Коха в ростовую мишень попасть бы не смог. Ну вот катается он, значит, по дорогому ковру, хохочет, заливается, ржет аки конь. Слезы из глаз, кулаком по полу стучит, кричит: «Это кто ж меня убивать пришел? Ты бы хоть сначала с газетой на мухах потренировался, убивец». Королевич все эти обидные слова пропустил мимо ушей, спокойно поправил прицел и следующую очередь выпустил уже куда надо. И Кощей погиб? Ну, не совсем, но поплохело ему знатно. Пули в организме очень мешают плодотворной жизнедеятельности. Замок злого колдуна затрясся, подвесной мост заскрипел и упал. Королевич быстро перебежал внутрь и бросился в хозяйские покои. Он подозревал, что девицу держат не в темнице. Опыт Королевича, вынужденного посещать вассалов, позволил ему сориентироваться в типовой замковой постройке, и принц без проблем нашел спальню Кощея. В этой самой большой спальне он увидел огромную картину в дорогой раме. Старикан в костюме непривычного покроя с отпечатком всех возможных пороков на лице мерзко лыбился на зрителя, щеголяя дыркой во лбу. Тут Королевичу, конечно, все стало ясно. Благо ему эту историю долго и нудно вдалбливали на уроках литературы. Принц выхватил бутылку, которую дала ему Баба-Яга, на случай, когда будет ясно. Выдернул пробку и прямо на глазах вошедшего Кощея Бессмертного
от души плеснул на полотно ядреного скипидара. И Дориан Грей, потративший бесчетные века на оттачивание магических искусств, снова забился у ног царевича, пока его портрет стекал с холста грязными серыми потоками смытой краски, только уже не от смеха. В общем, оказалось, что прозвище Кощея не соответствует истине. Бабушка залпом допила воду. Тут же рухнули наведенные злым колдуном заклинания. Замок растаял в воздухе, и принц оказался прямо перед девицей-лебедицей. Дева предпочла не спрашивать благоверного, где тот 2 дня шлялся, и почему у него в руке пустая бутылка. Так что уже к полудню младший принц в обнимку со своей невестой подкатил прямо на печи к парадному входу в королевский дворец. И поженились они в тот же вечер, благо с позавчерашней свадьбы старших королевичей много объедков осталось. И на многие годы запомнилась эта свадьба всем покушавшим королевских блюд, потому что холодильников в ту пору не было. И жили принц с девицей потом долго и счастливо. Девица-лебедица, одним махом вскочившая в высший свет государства, счастлива, а младший принц, соответственно, долго. Тут и сказки конец, а кто слушал, молодец. Хорошая сказка, бабушка, только ты еще мораль и нравоучение обещала. Да мораль есть. После отъезда младшего принца отец-король с 2 старшими сыновьями сели совещаться. Внезапное появление девицы-лебедицы, явно непростой девчонки, обручившейся с младшим королевичем, им всем показалось подозрительным. Поэтому они предпочли обезопасить себя и внесли изменения в закон о престолонаследии. Отныне брак наследника с волшебным существом навсегда отсекал возможность занять трон для самого наследника и для всех его потомков. Поскольку брак между младшим принцем и девицей-лебедицей, хоть и объявленный заранее, был заключен только следующим вечером, этот закон на него распространялся. Вот только новобрачных об изменении статута никто не предупредил. Младший королевич оценивал себя адекватно, в правитель государства не рвался, поэтому даже не расстроился. А вот девица-лебедица чуть собственным ядом не захлебнулась, когда узнала, что не бывать ей королевой. Вот так логика и долгосрочное планирование победили колдовство и магию, и никакие качели судьбы не смогли перебороть трезвый расчет. Поэтому не рассчитывайте в своей жизни на чудеса, а рассчитывайте на логику и на разум, на физику, на математику и немного на пистолет-пулемет. Ясно, пострелята? Пострелята переваривали финал. Ясно, бабушка. Что тебе ясно, Мишенька? Мне ясно, что не надо вставать на пути человека, у которого в бутылке скипидар.